Всем привет, ребята, это Алена, вы на канале с медицинским психологом. Сегодня говорим про храп во сне. Я автор проектов «Жизнь без невроза» и профилактика женской менопаузы. И вот эта история со храпом бывает достаточно часто. Храпите во сне, не можете избавиться от этого состояния. На что обратить внимание? Во-первых, храп может быть просто из-за того, что есть висцеральный жир на животе, который давит на диафрагму и, соответственно, в направлении головы. Известно, что люди с лишним весом часто храпят. Дальше. При проблемах с нервной системой могут возникнуть различные неоптимальные состояния, не только храп, но и другие. Бывает такой момент, как храп возникает при дефиците витамина В1, то есть тиамин. Это бывает у диабетиков. Еще один важный факт, влияющий на храп, это нервы. А что значит нервы? Если у вас преддиабет и инсулинорезистентность, при этих заболеваниях возникает периферическая невропатия. Интересно, что при диабете наблюдается дефицит В1. Витамин В1 отлично защищает организм от осложнений при диабете. Соответственно, такая история бывает при слишком повышенном сахаре крови, вызванном высокоуглеводным питанием, и также при инсулинорезистентности и ожирении. Некоторые храпят во сне, даже похудев. Что делать? Во-первых, это действительно может быть дефицит витамина В1. Может быть, у вас просто высокоуглеводный рацион, и может быть у вас дефицит сильный витамина D3. То есть, что нужно сделать? Во-первых, позаботиться о комплексе группы В. Во-вторых, принимать витамин D3 по анализу. И бывает так, что слишком много жира еще кушаете, который не можете усвоить. То есть, причин храпа я вам назвала вон сколько. Это ожирение, это диабет, это давление на диафрагму из-за постоянного нарушения шейного, например, отдела позвоночника, это лишний вес, это проблемы с нейропатией, с нервами из-за инсулинорезистентности, и это дефицит В1, дефицит витамина D, и, соответственно, для этого всего лишь нужно интервальное голодание, также палеопротокол и сапплементация. Если это все вам подходит, то, соответственно, пишите, что вы пробовали, что не пробовали, и, соответственно, как решили свой вопрос. Избавиться можно теми способами, которые я назвала.